Привет! Вика куда сегодня едет? Кататься на чем? Самокате? Да, но у Вики нет шлема, значит поедем аккуратно? Поедем? Ну поехали! Покажи, как ты ездишь уже! Да, там машина поедет. Ну, покажи! Воу! Ёлка, да! Ну, поехали! Давай! И уносит меня. Ну, давай, давай. Вика, стой. Видишь, машинка едет? Куда ты побежал уже? Мы едем, едем, едем. Далекие края. Ой, что это? Это змея. Надо ей волшебной палочкой. Ну-ка, как ты умеешь? Дома забыла. Ну, вот опять. Попробуй пальчиком. Ты, может, волшебный пальчик? Давай отъедем. Вик, аккуратно. Вот и поехал. Что там? На дорогу машина поехала туда? На улице еще грязно, скажи, да? А скоро будут листики. Ты наколдуешь нам весну? Да, папа с тобой, папа будет зимний месяц, декабрь, а ты будешь кто? Июнь, жара, да? Ну поехали быстрее, нам же надо в магазин, правда? Не, а куда ты едешь? На площадку, туда на гору прямо. О-о-о, ну поехали. Едем, едем, как ты едешь, покажи. Вау! Вау, ничего себе, что ничего, там? Думаю, ну, испачкалась помоешь. Немножечко. Помоешь потом? Давай ножку ставь. И поехали, да. Ты помоешь? Ой, какая ты молодец. Вика поехала. Да. Какой забор страшненький, да? Музыкальная школа. Поехали? Вау! У тебя еще блестит колесико. Вон. Это твой садик? А ты давно сюда ходишь? Да, а ты здесь тоже играешься в этом домике? Вот садик такой. Пойдем посмотрим поближе, пойдем. Да? А мы Вику забрали пораньше сегодня. Садик. Твои детки гуляют из группы? И Вика перебежала дорожку. Ну, едь. Уже сама. А как ты в горку поедешь? Раз, два, три, да? О, все, кинула. Вика едет в горку. Раз, два, три. Ну, давай, садись. Как ты в горочку поедешь? Замок, такой замок. Ну. И побежала, и побежала. Велосипед, точнее самокат, больше не нужен. Все. Вика, догоню тебя, скушаю. Спанч Боб тебя искал. Тебе не говорил? Не? Вот так. Побежали мы. Вика, ты запарковала самокат? Ну давай. Тук-тук-тук. Ноги. Ноги. Ну давай, едь. Супер горка огромная. Давай. Раз, два, три. Вау. Ну давай. Раз, два, три. Поехали? Давай быстрее, пойдем искать какие-нибудь волшебные штучки, да? Кто это лезет? Это спасатель Вика, да? Ого-го. Вика, держись. Покажи маме привет.